Вась, я ж тебе сказала там. Глянь. Ой, какой красивый. Забрал. Еще выбор будет давать, смотри. Ой. Вот это да. Вот это олень так олень. Эй, папа, я хочу, я его боюсь. Красивый. Я боюсь. А ты ж типа поел? Ну, хватит, а что тебе еще надо? Красотуля. Я не тебе. Ну и все. Начало маршрута. Тут уже не поспоришь. Мишки, ты что, с ума сошла? Нам еще осталось только Мишку тут встретить. Да, нам осталось встретить Машу и медведя. Сейчас на велосипеде прет, может, ее тут снимали, кто знает. Вон, глянь, как раз бугор. Какая красота. Ну, мошки, конечно, да. Фу. Мошки жрут. Так, ну посмотрим, тут холодно. Да, тут мост. Холодно, тут водопады начинаются. Пошли к водопадам. Какая тут крутая лестница. Ай! Вот, блин, нельзя зевать. Что там некрасиво? И чё? Какая красотень! Сколько нам еще лет сюда идти? Тут можно даже посидеть на лавочке. Какая красота! Супер! Вот это деревья! Обалдеть! Правда, комары жрут и мошки. Уже виднеются. И слышно шум. Чуть-чуть еще осталось. Ой, еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть. Стася, тебе нравится? О, Настике больше всего нравится. Она идет. Цапля. Цапля. Ну, пошли дальше. Ох и мошек, капец. Сейчас мы ее... Название главное. Ихалан-йоки. Ихалан-йоки. Настя не может выговорить. Обалдеть. Глянь, тут вода какая красная. Ну, как этот, наверное, какой-то. Глина какая-нибудь. Пена.
выключить. Главное, телефончик возле воды не держать. Над водой. Водопадики. Чего ты? Что там насчет? Вон даже собачка гуляет, в парк пришла. Интересно, почему вода такая прям красно-коричневая? Что ты сделаешь, выход все равно под нос? Вообще круть. Ой. Нигде. Нигде такого не увидишь. Классно? Классно? Лешие идут. Комары летают. А туда на выход. Почему? Ну, вот это все. Все, вы пришли. И на выход. Ой, это было видео. Я случайно, Мась.